Не знаю, будет слышно или нет, потому что в футляре. Пойдем сейчас в воду. Но сегодня 31 мая, завтра уже День защиты детей. Сегодня у нас море волнуется. Но водичка чистая, прозрачная, немного травы есть у берега. Все, пойдем, окунемся, посмотрим, какой здесь бережок, посмотрим песочек на дне, волны посмотрим. В воде сегодня не столько много людей, намного меньше, потому что видно волны. Ветерок есть, но он теплый. Ну вот море волнуется, далеко уже не зайдешь. Хотя в нашей стороне нет, как и всегда, людей, но в стороне Анапки туда и к центральному пляжу там видно, что очень много людей.
Так немного поплавали и поныряли.